Ну что, друзья, Динамо, как всегда, с вами. И встречайте, как могут встретить только в этом зале. Президент футбольного клуба Динамо Игорь Михайлович. я о нем сегодня много-много говорить буду, о человеке, который столько лет делает все, чтобы мы были вместе. Ну что, друзья, все вы знаете, что в воскресенье наша любимая команда досрочно стала чемпионом Украины и сделала это. Второй раз подряд, 15 раз. Я хочу, чтобы мы громогласным три раза Кликнули. молодцы, чтобы на площади независимости были сделаны. Молодцы! Молодцы! молодцы, молодцы, молодцы. Ну что, друзья, мы уже не первый раз говорили встречаемся много-много лет, и вот сейчас мы увидим, как эти встречи проходят. Вот фрагменты некоторых встреч, так что еще раз ваше внимание на этот экран. Наши сердца должны биться в унисон. Если сегодня мы вам можем помочь, мы обязаны это сделать. сколько деток, ну, вообще, как бы заряжается позитивными эмоциями. Так что всегда соглашаюсь, когда приглашаю. Я рад, что и нам такие всегда помогают и детям, не только детям, и взрослым, которые, к сожалению, пострадали от этой трагедии. Спустя много лет начинаешь понимать, что пришлось испытать людям, э, нашим людям в на результате этой ужасной трагедии. Мы нам нужны как поддержка, как люди, которые более за команду Киевского Динамо. Всем своим сердцем. вас любят, вас ценят. И мы дорожим каждым нашим болельщикам и особенно теми людьми, которые сделали на мирное небо над головой. Ну что, это не просто слова. Динамо все делает. Это показывает, что мы вас очень любим. Давайте под ваши аплодисменты пригласим эту великолепную пятерку Динамо Сидорковых двух его президентов, президентом и людей, которые вас так, так маленькие. Великолепных шесть мужчин, и вы украсите этот президиум. Спасибо. Аля кого недалеко-то. Ну что, друзья, я сказал, что мы встречаемся много-много-много лет. Больше 20, по-моему, 23 или 24 года. Но первая встреча состоялась, когда президентом великого футбольного клуба Динамо был Григорий Михайлович Суркис. Сейчас Григорий Михайлович вице-президент УФА, почетный президент Федерации футбола Украины, один из самых популярных функционеров не только Украины и Европы, человек с очень добрым сердцем, так что, как говорится, Григорий Михайлович, и микрофон вам руки. Шановні батьки і шановні пінамці, дійсно пролетіли 30 років з моменту великої трагедії для всього людства, особливо для України, Білорусі, Росії, яка Україна найбільше постраждала від цієї техногенної катастрофи. Ми більше ніж 20 років з вами зустрічаємось з фондом «Квіти полини, полини і родина. І дуже приємно сьогодні казати про те, що наша, наш зв'язок постійний із року в рок. Ми не забуваємо про вас. Ви сьогодні є частиною динамовської родини. Дуже символічно, що ми зустрічаємось сьогодні, коли Київська «Динамо», який я впевнений, ви любите також, як і ми, пишаєтесь успіхами цієї легендарної команди клубу, який 30 років тому на фоні цієї великої катастрофи виграв свій другий кубок суперкубок 86-го року. Дійсно дуже прикро, що на фоні тих подій. Радянська влада не зуміла пояснити, чому навіть під час цієї події, під час цієї катастрофи, 1 травня був парад, були святкування на Крещатикі, коли люди повинні були сидіти в своїх домівках, але це була така історія наша з вами. Прикро, це, що це, це саме так, що нас обманювали. Але всі ті Київського Динамо і 20 років тому, і сьогодні, зосереджені на тому, щоб ми були в змозі надавати вам певну підтримку, підтримку тим дітлахам, які її потребують. І сьогодні динамівці разом з головним тренером, які вибороли, Напередодні в неділю чергове звання чемпіонів України мають 15 чемпіонських нагород під час існування незалежної України, 13 нагород під час існування Радянського Союзу. Я дуже впевнений в тому, що через певний проміжок часу на футбольці. Київська Динамо з'явиться третя зірка, яка буде обумовленим виграшем чемпіонатів Радянського Союзу і у Незалежної України 30 звань чемпіонів. Той дух переможців, який є в цьому легендарному клубі, в якому грали дуже, на мій погляд, великі гравці. Які очолювали великі тренери, і сьогодні цей дух в цьому залі представляє нове покоління, нове покоління, яке представлене легендарним гравцем Київського Динамо. Сьогодні вже тренером Київського Динамо Сергієм Рібровим. Це гравці, які сьогодні прийшли поспілкуватися разом з вами з нами. Це Сергій Сударчук. Це Олександр Рибка. Всі ці люди сьогодні переймаються нашою спільною бідою. Бідою, яка прийшла в ваші домівки в наш спільний дім України. І я хочу всім нам побажати, щоб ми мали мужність, силу для того, щоб разом долати всі перешкоди. І я впевнений в тому, що ви не сумніваєтесь, що ми разом будемо з вами завжди. Ми спілкуємось два рази на рік. І наступна наша зустріч буде напередодні Нового року. Я хочу вам всім побажати натхнення, здоров'я, щастя. А ми будемо вас цьому підтримувати. Дякую вам за увагу. Спасибо как раз за ваше доброе сердце. Ну уходите, пожалуйста, сейчас маленькая приятная процедура. Роза Альбертовна и Олег Олегович, а ты, пожалуйста, вот здесь, перед резидиумом, Роза Альбертовна, Олег Олегович, люди, которые вы знаете, это Дмитрий Полынин и роды, давайте поблагодарим их. они не о кто... том, Сергей Станиславович, пожалуйста. Добрый день. Всегда непросто приходить на такое мероприятие и сложно назвать праздником, пожалуйста. но всегда, когда мне звонит Матвей Борисович, он мне всегда напоминает об этом, я никогда не отказываюсь и с удовольствием прихожу, потому что э, я понимаю, как сложно тем людям, которые пережили эту трагедию, вообще мы все переживали ее. И, конечно, я рад, что киевская «Динамо», команда, в которой я играл, команда, где я сейчас работаю, всегда поддерживает детей, пострадавших от этой страшной трагедии. И всегда с удовольствием прихожу помочь, помочь этим детям, помочь тем людям, которые это пережили. Поэтому еще раз... Каждый год, когда это будет происходить, я обещаю, что я буду приходить, и я уверен, клуб «Киевская Динамо» всегда вам будет помогать, два раза в году больше. Всегда, вне этого мероприятия, когда люди обращаются ко мне, я с удовольствием помогаю, чем могу. Поэтому еще раз, я рад, что Динамо Киев создает такую атмосферу. Вы приходите сюда, и спасибо вам за то, что вы помогаете нам, болея за киевское Динамо. Мы всегда будем рядом с вами. Спасибо. Сергей Бров, 9 чемпион Украины, дважды приводил Киевское Динамо с золотым наградом подряд. И вот у него большой поклонник. С какими фамилией, а зовут его Миша, Миша Третьяк. специально выжил. И дарит вот такой самих Сергей факт. пожалуйста, творение. Вот так мы все будем. Спасибо, Миша. Спасибо, Костя. Давай, Мишенька, не занимай свое место. Спасибо, ты настоящий гениалка. Ну что, друзья, я уже говорил, что вот все золото полубочка гениалоска. Вот здесь находится вот на этой сцене, под сценой, и это все для вас, для тех, кто смог прийти. Есть такие ребята, дети, которые не смогли пройти, но без подарков никто не останется. Еще раз большое вам спасибо. Главное, чтобы все, чтобы у нас у всех было здоровье. И чтобы у нас все было хорошо. Но ну, а сейчас вручение подарков футболисты, игроки Динамо, Крывка, Седорчук, Ребров, братья Суркисы. Вручат вам эти подарки всем, всем, всем. Ну давайте погромче Динамо! Все было. Хорошо. Как красиво В Ютуб по всему миру. Дорогие друзья, только что вы стали свидетелями онлайн-трансляции события, которое организовал футбольный клуб «Динамо» здесь для своих подопечных в рамках благотворительной акции «Дети Чернобыля». Вы видели вживую, как поздравляли и дарили подарки руководители клуба, футболисты, тренеры. И нам согласился дать коротенькое интервью и свой комментарий по поводу сегодняшнего события президент клуба Игорь Михайлович Сургис. Игорь Михайлович, Отмечание даты 26 апреля. Не единственное, наверное, в рамках благотворительности. Ну, естественно, мы занимаемся благотворительностью. Мы считаем, что не обращаем внимания на такие вещи, как наши дети. У нас нет будущего в нашей стране. Поэтому мы анонсируем два раза в год эти встречи. Но эти дети к нам обращаются постоянно, приходят их родители. У нас есть специальные люди, которые постоянно этим занимаются. И я думаю, что. Не все, естественно, потребности, но именно эти два фонда мы полностью держим под своим контролем. И все, что необходимо в течение года и более продолжительного периода, мы всегда этим детям помогаем. Многие дети благодаря нам стали на ноги, многие начали лучше слышать. И мы считаем, что это наша миссия, мы обязаны это делать. Сегодня праздник, как говорят, со слезами на глазах. Это не праздник, это мы чествуем, наверное, тех героев, которые подарили нам жизнь. Но их дети пострадали, и мы не можем на сегодняшний день проходить мимо. Почему? Потому что э, мне кажется, что если мы будем обращать внимание на наших детей, то у нас будет и Украина, и будет незалежно Украина. И мы будем жить в стране, которая называется вот страна, а не просто придаток к, к, к чему-то. Поэтому я говорю о том, что эти акции мы будем проводить, мы будем встречаться, мы будем помогать всем, чем мы можем. Игорь Михайлович, в этом году 26 апреля совпало по времени почти что с довольно радостным событием для клуба. Футбольный клуб «Динамо Киев» стал чемпионом Украины де-факто досрочно. Ну, это всегда приятно, досрочно, это меньше нервов я потрачу, меньше выкурю сигарет, я как президент клуба. Что касается... В следующем году, поверьте мне, мы будем ставить те же задачи, чтобы стать чемпионами мы разговаривали только что с Сергеем Станиславовичем. Да, мы понимаем, что сегодня не только тяжело футбольным клубам, но и тяжело всему обществу. И мы должны это пройти. Но мы должны постараться пройти это меньшими потерями. Может быть, нам надо обратить внимание, есть предоставлен шанс. Вот мы только что говорили с Сергеем Станиславовичем. Предоставлен уникальный шанс нашим украинским молодым парням заявить себя в полную силу. Но они должны этого хотеть. Они должны этого хотеть, как в свое время, когда пришел Газаев, дал возможность заиграть Череди, Гармашева, Ермоленко. А сегодня эти футболисты хотят видеть ведущие европейские клубы. Мы их всячески удерживаем, но вы же сами понимаете, что мы не можем портить карьеру. Ни Ермоленко, ни Гармаша, ни Хачериди, ни Драговичу, например. Нам нужны такие легионеры. Вот как Драгович, например. Естественно, мы ищем. Мы будем стараться усилить команду, чтобы в Лиге Чемпионов вы выступить достойно. Но в то же время опять хочу подчеркнуть уникальный шанс, предоставляется нашим молодым украинским ребятам. Я хотел бы, чтобы они это услышали и воспользовались. Игорь Михайлович, тем не менее, наверное, в этом сезоне случилось, сложилось все не так, как вам, наверное, хотелось. Чего вам не хватило в этом сезоне? Вот лично вам по ощущению, ну, как президент ну, и болельщик. Ну, мне как по президенту, во-первых, я видел то, что мне понравилось, это прогресс явной команды. Мы впервые вышли из тяжелейшей подгруппы в Лиге чемпионов. Естественно, мне хотелось как можно дальше продолжить это шествие по Европе, но... Есть реалии, на, на данный, на тот конкретный момент Манчестер Сити оказался сильнее в каком-то одним из четырех, в одном из таймов. Но это футбол. И вот этот тайм дал возможность сегодня Манчестер Сити играть в полуфинале. То есть мы уступили не самой слабой команде. Что говорить о том, что мы вылетели из Кубка Украины, что, конечно, мы всегда ставим с собой задачи. И, естественно, этот матч был бы нам бы просто необходим, я бы так бы сказал, для подтверждения своего уровня. На, я думаю, что Шахтер будет играть в финале. И, естественно, мы бы составили бы эту пару. Почему? Потому что официальные матчи не сравнимы с товариществами. То есть, но ну, я думаю, что во Львове мы увидим настоящую борьбу, и мы увидим игру чемпионов против команды, которая играет в полуфинале лиги Европы. Не могу здесь задать такой вопрос. Турнирной ценности этот матч иметь уже не будет, но мне кажется, престижная ценность этого матча. Ну я ребятам высока. говорил, что не гуляйте, не празднуйте много. Почему? Потому что престиж. Есть престиж клуба, есть престиж. Мы проиграли в первом туре и, естественно, мы не мы не реваншисты, но мы постараемся выступить более удачно и как сказал Луческу, доказать по праву, что мы являемся чемпионами страны. Но это право у нас никто не отменит, даже если мы проиграем шахтеры. Они должны это тоже понимать и усвоить. Почему? Потому что мы прошли длинный путь, где пропустили всего 7 мячей, и 3 из них пропустили, кстати, от Донецкого шахтера. Это о многом говорит. Не все не делается сразу. Ребров молодой тренер, ему есть куда расти. Точно так же, как тем молодым ребятам, о которых я еще раз хочу сказать вам, мы хотим предоставить шанс. Это тоже Цыганков, тоже Михаличенко и многие-многие другие ребята, которые должны, мне кажется, вот в это непростое время, они украинцы, бороться за честь клуба, отбросить все ненужные помыслы, которые у них есть в голове, это и бары, и дискотеки, и девушки, никуда это от них не денется, но стараться э, сделать себе карьеру. И последний вопрос. В э, конце сезона, имея 15-й чемпионский титул, какой месседж вы хотели бы, могли бы передать болельщикам вот сегодня? Ну, прежде всего сказать огромное спасибо за ту поддержку, особенно в последнем матче наших фанов и простых болельщиков, которые были на трибуне, опять-таки не в простое время, в позднее время, находить возможность приходить поддерживать свою команду, поддерживать цивилизованно, красиво, так как, я вам скажу откровенно, я давно не видел такой поддержки, особенно от нашего фан-сектора, но это просто было шоу. И не, я не знал, куда смотреть на поддержку фанов или смотреть на футбольное поле. Это действительно было красиво. Это было, можно сказать, выдающееся. Вот такая бы поддержка, если бы была бы всегда у команды. То я думаю, бы команда бы старалась бы как можно меньше огорчать таких настоящих преданных болельщиков. Им огромный поклон, огромное спасибо. Они ездили во многие города. Всегда я видел наших болельщиков в огромном количестве. Это Которые поддерживали нашу команду. У нас есть болельщики, естественно, по всей стране. За, в, за рубежом я всех их поздравляю с 15-кратным чемпионством э, Динамо Киев. И огромное им спасибо. И поддерживайте дальше команду. Мы будем стараться их не разочаровывать. Большое вам спасибо, Игорь Михайлович. До свидания. До свидания. Итак, э, наша сегодняшняя прямая трансляция событий из футбольного клуба Динамо заканчивается. Я присоединяюсь к предложению, к месседжу президента клуба Игоря Михайловича. Давайте поддержим футбольный клуб «Динамо Киев», его команду первую, 15-кратного чемпиона Украины в предстоящих матчах, особенно тот, который нам предстоит играть против донецкого «Шахтера». Вперед к победе! Вперед до перемоги!